Приветствую вас, дорогие друзья. Итак, обычно снова в гостях у меня, мои социальные сети, YouTube И отсюда вы можете попасть, попасть в хорошее Попасть на мой блог. Создаю команду для бизнеса, развития бизнеса, тайкьюша. Как и называться? Называется сегодняшний ролик. Хочу создать команду. Вы можете задать вопрос, а давно ты это хочешь? Верно. Я, как бизнес, к тому начал относиться буквально, может, два месяца назад. Два месяца я уже пришел, принял решение. Вы знаете, насколько важно принимать решение. Не просто хотел бы это Я хочу, но свои дела, время. Тогда причины поиск -то причины. Но когда, вы знаете, хороший пример заразителей. Заразители. Почему? Потому что компания настолько быстро начала развиваться. Даже нет, не быстро, грамотно, правильно развиваться, в хорошем темпе, я так сказал, с появлением очень серьезных лидеров, очень серьезных сетевиков, тех, которые уже... Они были с сетями имели авторитет, имели структуры. И когда увидели, это товар в товарном бизнесе, но когда увидели в интернете, что блестящие продукты, блестящие системы, постепенные выплаты, в вот общем, все плюсы, то как вижу, они быстро сообразили и создали, цели, договорились, видимо, я сейчас всю историю до конца не знаю, но создали команду, и сегодня вот эта группа людей, это во главе Ушенина. Вячеслава Ушенина, он занимался очень серьезно, хорошей в компании, тоже очень известной компании, Фэнши, китайской компании, перевозницей. Ну, в общем, команду создали, опытные профессионалы, и сделали, в общем, сделали, делали этот бизнес, ну, ну теоретически. Потрясающе. Я всегда радуюсь с успехом коллег своих. Неважно, высшей стоящие, рядом, просто коллег, параллельные структуры. Всегда, когда человек люди добиваются успехов, результатов. Я не, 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 с удовольствием о них говорю. «Э, ходите, рекламу почитайте, как, ходить, как ходите. И почему? Потому что это хороший пример для того, чтобы ты сам э, что-то взял хорошее. Всегда у всех можно хорошее брать. Не надо копировать, точно, не получится. Я никогда не стану учеником, но он, не станет добрым, но не нужно это, ну, пример. Да. У меня свои руководители Сергей Ацинин, которые я очень уважаю, Светлана Шабинкина, Марк Джангрезин и так дальше, и так дальше. И мы очень часто слышим, да, эти команда, команда, в чате есть команда, но от нашего понимания команды у всех разные. Мы разные, как и разные люди, для меня команда это та группа людей, которая ставит одну цель, одну и несколько задач, и даже если существует проблема они проблема переводят задачи и вместе добиваются конкретных результатов в конкретном промежутке времени. Не бесконечно, да, а конкретно. То есть команда это, это живой организм. Вот я уверен, что ну, вот у, у Вячеслава и те, кто добивается результата, а до, до них э, те, тот же самый Артур Качанов, который свою команду имеет, он по своим критериям отбирает команду. Но тоже пример, тоже прекрасный, тоже достойный пример. Результат есть, но всех их объединяет одно, одно общее, все они пишут. И никто не, не говорит, что из них, что вот просто так было. взял и вот так сделал. Они пашут каждый из них. И я уверен, что если каждый из нас, тот, кто хочет добиться, вот, даже од, одному возможно добиться. Но лучше вместе, лучше в команде. Я сейчас почему-то такое вводное сделал, что вот эти примеры, которые нам дают возможность, если человек слышит, если он видит, если он чувствует, ощущает, результаты видит, он должен быть сумасшедший, что человек, который зарабатывает, ну, допустим, сейчас минуты, 50 тысяч долларов в месяц, у такого человека нельзя не позаимствовать определенной технико-технической, психологической, не знаю, как не ходить, я, я не представляю. А что у них всех главные артира, что является? Вот я уже посмотрел, как они на презентации, как они ориентируются они, они ориентируются на сильных людей. То есть те, кто хотят, те, кто не хотят, те, кто причины ищут, они вообще, ну, такое грубое слово, но оно правда, они игнорируют, они вообще не общаются с ними. Ну, не знаю, у меня такое ощущение, потому что правильно, правильно, правильно. Поэтому в этом, знаете, с кем поведешься, того и наберешься. Если ты поведешься с уверенными, целеустремленными людьми, ну и так дальше, то, конечно, ты сам будешь таким. Если ты будешь общаться с неуверенными, там, помогать, кому-то что-то делать, кому-то что-то, конечно, помогать там, ну слава, неуверенным. А сильным людям помогать не надо. Надо создавать команду сильных людей, да, каждый нацелить на один результат и добиться его конкретной плановой Что я хочу сделать? Я хочу сейчас, после этого ролика, я ряд роликов запишу, обращение будет к сетевикам, лидерам сетевых компаний. Я очень четко сформулирую мое предложение. Будет предложение э, бизнесмена потому что это очень много сильных уверенных в себя людей, я сделаю конкретные предложения. Люди, предложения устные, а потом уже мы ну, в личных встречах или в скайпах в интернете или в любом другом обо всем договоримся. И третье, сделаю политика, политика потому что среди политиков очень много талантливых людей, у них очень большие задачи, и хижин, же в скайпах с удовольствием с -с -с просто на на высочайшем уровне может э, решать те задачи, которые они ставят. Лучше этого TalkFusion сейчас просто никто не может, не, не в силах. Ну, по отдельности может что-то у кого-то есть, но TalkFusion сегодня не конкуренции и в рекламе точно не нуждается. Да? Его нужно пощупать, посмотреть и, и все, больше. А для, для партнеров просто посчитать запишите немножко квадратов, сроки щелкать, да и проявите свою Ну и начать считать. Таким образом, проведу Значит, предложения были с лидером сетевой компании. Второе – это бизнесмены. Третье – это политика. Четвертое – это творческая интеллигенция. Творческая. Ну я к ним отношусь даже журналистов, журналисты, да, Журналисты, которых сегодня очень много. Фрискульты, твиттеры ну и так дальше. Певцы, музыканты, из бомонда люди, из э, таких, знаете, э, не знаю, э, золотые дети, да, золотых такие э, люди очень богатых людей, которые знают, что это кайф, и, знаете, что такое, и каждый из них ищет для себя очень хорошие, интересные бизнесы, потому что возможности есть, связи есть, и мозги у многих тоже есть. Хотя некоторые говорят, что вот дети богатых. Ну, дети богатых все равно прекрасно чувствуют себя и хорошее образование получать и считать умеют, потому что у них уже есть навыки так считать. Поэтому просто единственная просьба, давайте всех в одну кучу, не всех от имени по поручению советского народа не будем говорить, а от имени себя будем Таким образом, вот сейчас я уверен, что вот тех людей, которых я перечислил, в моем состоянии в сегодняшнем, когда ну, я э, не, не имею таких результатов, они может даже э, не то, что у меня минусовые силы результаты, потому что все, чего, что я сейчас знаю и имею, они потребовали больших вложений. И финансовых, и физических, и психологических, и моральных, и всех. Но зато у меня есть козырь, у меня знать неумение как в онлайне, как в офлайн. И психологии, и маркетинга, и менеджмента, и финансов, и электронных платежных систем, и IT-технологий, коммуникационных технологий. У меня эти технологии сами есть, они сами работают. Пусть маленько, еще не масштабно, но я могу пользоваться и организовывать их для достижения конкретной цели. Если у вас есть такая цель, ну, я сейчас не пока еще предложение делаю, просто размышляю вслух. Таким образом, также хочу обратиться, обращение запишу уже тех, которые у меня являются клиентами. Среди них очень много уважаемых людей, результативных людей в своей сфере, да, и чтобы мы перешли на качественный новый уровень. Пойдем, хорошо, есть, не пойдем, нет и партнеров. Ну, партнер опять это понятие слово. Такая, знаете, очень интересная. Партнер. Так? Что значит партнер? Э, партнер, команда. Вот это те э, моменты, которые я тоже отдельно хочу свое, представить вам мое отношение к этим словам, за словами, мыслями и так далее. Но ну, никак нельзя партнером нажать человек, который ты одно делаешь, он другое. Ну, возьмите любую жизнедеятельность, да, человек, любую, любую. Мы партнеры, в чем-то, сам не партнеры, в чем-то, в этом, это. это. И вдруг ну, каждый ну, в Это не партнерство, это даже не сотрудничество, сотрудничество в основе пору. Это да, совместное сотрудничество. Гениальный ну, русский язык дает ответы фактически на все вопросы, если внимательно заниматься. Да, поэтому вот те люди, которые зарегистрированы да, в структуре, скажем так, как активные, которые вложили уже 250 долларов, 35 долларов, за месяц. многие из них уже 750 повысили свой пакет, приобрели элит пакет. Ну и так дальше. И общая картина такова, что каждый дует свои люди, Ну, каждый, каждый... Кто то кто то другое, я сейчас перечисляю и буду потом отдельно к каждому еще обращусь. Знаете почему? Потому что не потому что обезопасить себя, потому что что может быть через через YouTube, может через социальные сети, может это воздействовать, пожалуйста. Может быть, оно да выведет на, на новый рубеж. не без uh, обвинения, Боже упаси, без uh, претензий, без... Uh, поиска виновных, виноватых и так дальше. Давай, надо говорится, ничего, да, ничего личного. Хотя и лично, если будет, ничего плохого здесь нет, если мы его будем разделять. Если будем смешивать, и не зная, когда, как э, говорим о личном подразумеваем бизнес, говорим о бизнес подразумеваем бизнес, тогда точно ничего не получится. И поэтому вот это хочу создать команду да, введение. Вот. вот я хочу таким образом обратиться к вам. Этот ролик я поставлю на блог. И послушайте внимательно, может, второй раз послушайте. Вот мне такой стиль. Нравится как помощь Бога, я для диалога, для обсуждения, для прихода к единому договорению договоренности. Нет, не понравится. До свидания, всего хорошего. И нет проблем тоже. Может завтра вспомните, послезавтра никаких нету таких просто дня или-или, да, и бывают, и они нужны, да, сейчас совершенно нет, потому что формировать команду было однозначно, и не важно, вы кто, генерал, профессор, кто бы не был, заслуженный есть в этом, вы будете новичок, и как я это буду делать, я вам предложил мне когда буду конкретно обращаться к вам, все вам разложу по мой основной блок, вот вы внизу видите, приезжайте, пожалуйста, идите сюда. Я его тоже сейчас наполняю, наполняю, постоянно обновляю. И когда оно выйдет уже на окончательный, хотя оно всегда будет обновляться, окончательный никогда не будет, но ребята, то что все, что самое постоянное, это изменение, это вполнение изменения в обновлении. Таким образом, я рад, что я пришел к этому выводу, осознанию вчера в был и там еще раз понял, что это необходимо. Если ты один что-либо делаешь, какой бы ты сильный был, какой бы ты грамотный ни был, ты никогда ничего, даже если 20 часов, нет, ну хотя, если на сейчас с ума сойдет, хотя зачем тогда результаты сойдет. Суть? То есть, создание команды, когда ты знаешь, умеешь, это номер первая задача эту первую задачу я ставлю перед собой и буквально через одно я сделаю первое предложение лидера своего архитектора. Всего хорошего, до новых встреч. пока